К счастью, вы не можете уснуть из-за громкого храпа вашего соседа по палате. Это просто невыносимо. Попытаться уснуть, задушить зэка подушкой. Ну, если нас поймают, нам добавят срок. Или в карцер отправят. Попытаться уснуть. Вы ворочаетесь с одного бока на другой, но после легкого забвения снова просыпаетесь от храпа. Лишь под утро вам удалось заснуть с тревожным сном. Да, не камильфо. Пока валялся в лазарете, чуть с ума не сошел. Сосед храпел, как самолет. Каждую ночь, гад. Каждую ночь. Пришла пора отработать тюремный паёк. Вас направляют на принудительные работы. Работать. Пока статус не позволяет.